один объект, построенный или планируемый к возведению на территории муниципального образования Котлас, не обходится без участия отдела архитектуры и градостроительства городской администрации. Его специалисты согласовывают проектную документацию по размещению на земельном участке объекта капитального строительства, выдают градостроительные планы, разрешение на строительство и на ввод в эксплуатацию, разрабатывают схемы территориального планирования, вносят изменения в генеральный план. Всем этим ежедневно занимаются 4 высококвалифицированных специалиста под руководством начальника отдела Александра Костерева. Они являются генераторами новых архитектурных идей. Александр Анатольевич, ваш отдел курирует все строительство на территории Котласа, а все видят, что Котлас за последнее время активно застраивается. Вот расскажите, какова динамика ввода жилья в эксплуатацию и введения, открытия зданий общественно-делового назначения? Да, ну начнем с многоквартирных жилых домов. Действительно, в последнее время у нас активно застраиваются кварталы. В 2011 году вот у нас были показатели 26,5 тысяч квадратных метров, в 2012 21,5 тысячи квадратных метров. В 2013 мы уже начинаем резко подниматься. 47,5, в 2014 у нас опять уже по 39,5, а в 2015 у нас уже рекорд 67,7 тысяч квадратных метров. Кстати, мы превысили показатели города Архангельска, у них 62,9 тысячи квадратных метров, у Северодвинска 30,3. Перспективный 2016 год мы планируем по нашим показателям также 63 тысячи квадратных метров жилья ввести в эксплуатацию. Но опять же, это факторы будут зависеть от уже застройщиков. Что касается объектов торговые центры, офисные помещения, то по ним тоже есть определенная динамика, за которой мы следим. Допустим, в 2013 году мы ввели 7 объектов, в 2014 ввели 8 объектов, но в 2015 уже 5, в 2016 уже будет поменьше, там 3-4 крупных объекта. Темпы будут снижаться, потому что в центре города пятна, они исчерпываются, уже размещать их негде. Ну, будет переходить застройка торговых центров, опять же, в южный микрорайон. Хотелось бы как раз про пятна поговорить. Вот та самая точечная застройка. Очень ведь неоднозначное отношение жителей к ней, особенно у тех, под чьими окнами начинается вдруг неожиданное строительство. И, естественно, возникает очень много вопросов. Главное, наверное, в том, насколько законно предоставляется земля в жилом секторе, в микрорайоне, в микрорайоне, который уже давно существует, все там налажено и отлажено. И вдруг этот мир нарушается, появляется стройплощадка, возводятся я с вами объекты. согласен, да, и беспокойство жителей Да. я тоже понимаю. Но предоставление земли, выдача разрешений на строительстве, я хочу сказать, что ничего незаконного здесь не делается. Все выполняется в соответствии с действующими Земельным кодексом Российской Федерации, Градостроительным кодексом Российской Федерации и другими нормативными документами. Ну, то есть, вот смотрите, это земля муниципальная. Да, либо она может быть муниципальной, либо застройщик выкупил эту землю у предыдущих собственников, и по правилам землепользования и застройки там можно разместить многоквартирный жилой дом. То есть это должно быть в правилах, это должно быть на генеральном плане? В документах территориального планирования, конечно, у нас отображаются все территориальные зоны и какие должны быть размещены здесь объекты недвижимости. То есть, если человек вдруг захотел построить что-то, что не входит, скажем так, вот в данное пятно, то вы ему разрешение не дадите? Конечно, нет. Либо это не соответствует основному виду разрешенного использования, либо параметры земельного участка не попадают для того, чтобы разместить этот объект. Мы смотрим на эти все факторы, изучаем, и только потом мы принимаем решение, можно здесь что-то возводить или нет. Городской казне насколько это выгодно? Городской казне выгодно, когда сформирован участок, сдан в аренду под строительство многоквартирного дома или под общественно-деловую застройку, естественно, поступает арендные платежи. Это выгодно. Ну и к тому же можно рассматривать, вот некоторые люди говорят, что нам невыгодно, когда у нас под окнами строится дом, а другие люди, которые хотят тоже в центре жить города и хотят иметь шаговую доступность, имеется в виду к детским садам, к школам, и они побуждают застройщика строить. То есть есть спрос? Конечно, есть спрос, они побуждают застройщика строить данные дома, и
Это тоже плюс и для нас, плюс и для жителей нашего муниципального образования. Можно говорить о том, что генеральный план и правила землеустройства – это, наверное, основополагающие, да, документы для вашей работы, вообще для города. Но в последний год вносилось много изменений, с чем было это связано, и насколько важно вот именно в стратегическом плане развития города, чтобы вот в этих документах был полный порядок. Начали мы вообще даже разрабатывать генеральный план в 2006 году. И в 2009 году был утвержден генеральный план в части города Котласа. Туда не включался поселок Вычегодский и деревня Слуды и Свининская. Почему приняли решение о разработке генерального плана? Потому что предыдущий генеральный план, он у нас был разработан в 1973 году. Расчетный срок генерального плана 25-30 лет, то есть он уже становится нелегитимным. Его надо было заново разрабатывать и утверждать. Если не будет генерального плана, то в соответствии с градостроительным кодексом Российской Федерации нельзя выдавать разрешение на строительство. То есть у нас вся строительная бы отрасль на нашем муниципальном образовании парализовалась бы. Невозможно бы было выдавать разрешение ни на какой объект строительства. И, естественно, администрация должна принимать какие-то действия, чтобы данного коллапса не было. В свое время, в 2009 году, я, как сказал, утвердили генеральный план в части города Котласа. В 2010 утвердили правила землепользования за застройки тоже в части города Котласа. В дальнейшем приступили к разработке генерального плана оставшейся части муниципального образования. Туда вошли поселок Вычегодский, деревня Слуда и деревня Свининская. И в 2014 году мы уже утвердили и генеральный план, и правила землепользования и застройки на всю территорию муниципального образования под единым названием «Генеральный план городского округа Котлас». Но мы на этом не остановились. Дальше, как мы знаем, в 2015 году мы снова приступили к внесению изменений уже утвержденного генерального плана. С чем это было связано? А с тем, что был принят депутатами областного собрания закон об описании и изменении границ муниципального образования Котлас и муниципального образования Котласский муниципальный район, в котором говорилось о том, что земли ИМО Черемушская в объеме 195 гектар передавались городу Котласу. Поэтому на основании этого закона мы должны были внести изменения и в документы территориального планирования. То есть, например, если появится возможность привлечь федеральные областные средства для строительства какого-то объекта, то препятствий со стороны, естественно, вашей не будет? Нет, потому что имеются документы территориального планирования. Поясню разницу между генеральным планом и правилами землепользования и застройки. Генеральный план – это стратегический план, в котором показаны все социальные и инженерные инфраструктурные решения на ближайший срок и на расчетный срок до 25-30 лет. А правила землепользования и застройки, они отображают тоже решение генерального плана, но только они детализируют, да? Детализируют, то есть какой объект можно посадить, в каких границах, в каких параметрах. Расписаны все предельные параметры для земельных участков. Уже на основании правил землепользования и застройки выдается градостроительный план, который является основой для разработки проектной документации. Да. То есть любой проектировщик уже знает, в каких границах у него пятно застройки, в каких границах ему можно разместить детские площадки, подъезды, само здание посадить. Александр Анатольевич, знаю, что ваш отдел планирует и земельные участки для многодетных семей. С каким итогом на конец 2015 года мы вышли? И вообще, осталась ли земля для этих целей в границах Котласа? Да, конечно, земля есть, будет и будет предоставляться. В 2012 году было предоставлено 3 земельных участка, в 2013 году было предоставлено многодетным семьям 29 участков. В 2014 мы предоставили 34 земельных участка, а в 2015 мы предоставили 32 земельных участка. То есть, прогресс налицо, как говорится. Для того, чтобы не останавливаться, в 2015 году у нас был разработан проект планировки южной части микрорайона Док. Разработаны проект планировки на 320 земельных участков со всей необходимой инфраструктурой. То есть там еще есть где разгуляться. Да. Вот где автодром вот сейчас, территориально так, если представить, вот в этом месте,
Не должно быть уже по проекту планировки там автодрома этого. В общем, там будут и магазины, и площадки для взрослых, для игр детей. То есть, в принципе, это детский нормальный сад. новый микрорайон, Конечно, да, да. по большому Это счету? небольшой микрорайон на 320 земельных участков для развития индивидуального жилищного строительства. Есть ли спрос? Есть ли очередь сегодня из Конечно, многодетных есть. семей? У нас порядка 400 семей. В это число входит и из города Котласа, и из поселка Вычегодский. И причем из города Котласа желают строиться в поселке Вычегодский, и из поселка Вычегодский, наоборот, хотят получить участок в городе Котласе. А То вы есть, прислушиваетесь к их мнениям или просто даете, Конечно, как это бывает, конечно. на болоте и все? конечно, Как в принимается, других муниципальных образованиях. учитывается мнение. Учитывается. Но хочу дополнить, что у нас проект планировки под многодетные семьи разработан не только в городе Котласе. Почему мы присоединили земельные участки МО Черемухи? Для того, чтобы у нас не было перспективного развития поселка Вычегодский. То есть там, с одной стороны, железная дорога, с другой предприятие, кругом одни санитарно-защитные зоны. А в санитарно-защитной зоне развитие жилищного строительства запрещено. Поэтому нам нужны были свободные, необремененные земли. И вот в восточной части, за Шанхаем, если то также территориально представить, мы получили участок, где также в этом году приступим к разработке проекта планировки и планируем примерно 100 участков там разместить под многодетные семьи. Да. Точно так же будет инфраструктура и детский садик, и магазин, и игровые и детские площадки предусмотрены. То есть полноценный микрорайон. Планирование дорог – это ведь тоже в зоне вашей ответственности. Расскажите, почему бывает так, что на генеральном плане дорога есть, а в собственности города ее нет? И вот что, например, опять же конкретный просто случай, что советует делать закон для того, чтобы, например, построить дорогу в Тизах? Это уже такая проблема очень назревшая. Ну, чтобы дорога была на балансе города, ее для начала нужно построить. Чтобы ее построить, нужно... А кто это должен делать? Это город занимается этими. Для этого нужно разработать проектную документацию, пройти все согласовательные процедуры, конкурсные процедуры для определения будущего подрядчика, построить эту дорогу, ввести ее в эксплуатацию, потом уже взять на собственность, на баланс и уже в реестр ее внести для обслуживания. То есть есть определенные процедуры, которые необходимо выполнять. И, как вы говорите, в Тизах. Но для того, чтобы построить в Тизах дороги, нам нужно построить основные главные артерии. Это расширить проспект Мира, то есть у нас будет двусторонняя дорога по проспекту Мира, и построить улицу Ушинского. То есть это для того, чтобы с Тизов могли выезжать. Не только с Тизов, но и уже с построенных новых домов в новом микрорайоне. Хочу дополнить, То есть это первостепенная задача, да, эти мы дороги? должны основные артерии вначале построить, без этого никак. Иначе представим себе, что в Тизах построена дорога, хорошая, асфальтированная даже, ну пусть не асфальтированная, грунтовая, и будут выезжать в глину. Это неправильно. И вот у нас разработаны 2 проекта по проспекту Мира. Расширение проспекта Мира от улицы Невского до новой региональной дороги, ну, простым языком, съезд с моста, с действующего автомобильного моста. Это та самая объездная дорога, которую все ждут. Да. И улица Ушинского также разработан проект. Это от улицы Маяковского до улицы Посадская. Эти 2 объекта уже разработаны на нашем уровне, согласованы, и сейчас проходят процедуру экспертизы, чтобы получить положительное заключение. То есть мы сосредоточены пока на строительстве вот этих главных дорог. Александр Анатольевич, вот на мой взгляд, сразу говорю, дилетанта в вопросах архитектуры, мне так кажется, что у Котласа за последние годы начал формироваться некий свой образ. Ну, так складывается, что он превращается в такой вот маленький, уютный, современный торговый городок, в котором, в принципе, безликие жилые дома, многоквартирные, одинаковые, они разбавлены вот такими симпатичными торговыми центрами. Вот мне интересно, ваш отдел все-таки формирует какую-то архитектурную политику, скажем так, архитектурный образ Конечно, города? мы принимаем. Занялись вы этим? Конечно, мы принимаем участие. Во-первых, город Котлас не единственный у нас такой торговый город. Это многие города по всей территории Российской Федерации в такой тенденции развиваются. Что касается по безликости,
Ну, у нас же строятся новые микрорайоны, строятся даже те же новые многоквартирные точечные застройки, которые расположены дома. Мы их пытаемся, чтобы применялся цветной кирпич. И он применяется, цветной кирпич. Он уже не серый, Ну, вот уже это совсем не вот безликий. новые, которые, Да, да, да. Что касается торговых центров, когда застройщик приносит проект на согласование, вот хотел бы он разместить вот такой торговый центр. Естественно, мы, отдел архитектуры, смотрим не только на план его размещения, соответствует ли он градплану и всем нормам, градостроительным, пожарным нормам, но и, конечно же, фасаду уделяем внимание. Если у нас есть какие-то замечания, мы вот разбираем эти моменты с застройщиком, говорим, что вот здесь бы вот такую цветовую гамму надо применить, а здесь вот у вас он очень закрытый, надо вот побольше металла, стекла применить, потому что это уже общемировая тенденция применять стекло и металл. Не надо делать, скажем так, сараи. Надо, чтобы торговый центр, да, надо, чтобы объект смотрелся красиво в первую очередь. И прислушиваются к нашим мнениям застройщики, приносят Они еще могут не варианты. прислушаться? У них есть Мы такая просто не альтернатива? согласуем, и вот этот процесс согласования будет затягиваться. Ну и по цене, если принес он коробку и принес потом уже не коробку, а металл и стекло, ну не намного там цена в разнице. Поэтому они это сами понимают и сами, они же внесут какой-то вклад в этот город. И они тоже хотят что-то красивое оставить после себя. Хотят все-таки? Да, естественно, об этом они тоже задумываются. Но не было такого, чтобы нам говорили, нет, мы хотим вот так, а не иначе, и поэтому мы все равно доводим нашу позицию до застройщика, прислушиваются, разрабатывают и уже запускаем.